Сейчас Андрей тебе они хотят, чтобы вне программного отделения вы исполнили суперский кедр. Расслабленно посижу, ну типа, я чили здесь, чили. Всем спокойной ночи, всем на реабилитации. Сказал чувак, себе сказал. Клапер, меня. А теперь спускайтесь в зал и слушайте сибирский кедр. Ой, как мило. Давайте валите. Да, давайте кедр сыграемся. Не очереди. Настя. Спасибо.